Всем привет! Это видео посвящается всем тем, у кого на участке побывала вот такая бурильная установка и оставила торчащую трубу из земли. Сегодня я расскажу, как самим обустроить скважину и хоть немного сэкономить на этом дорогом деле. Оставайтесь на канале. Для начала пройдемся по тому оборудованию и приспособлениям, которые нам понадобятся для благоустройства скважины. Кессон мы сделаем из старых покрышек размером R18 и закроем его с помощью садового люка. Далее понадобится гидробак объемом 50 литров и более и ПВХ-труба для питьевой воды. Еще погружной скважинный насос, провод для удлинения родного и страховочный трос, а также куча сантехнической ерунды, ну и конечно, самыми главными помощниками являются лопаты. Для начала спустимся в подвал и примеряемся, где будет устанавливаться гидробак со всей автоматикой. Так как подающая труба у меня уже была от прежнего водопровода, моя задача была ввести подводящую трубу под скважины. Для начала соберем распределительный узел, чтобы определиться, на каком уровне необходимо сделать отверстие в фундаменте. И проделываем его обычным перфоратором. Далее необходимо прокопать траншею и выкопать колодец под кессон. Процесс длительный, так что наберитесь терпения. Но в помощь будущим землекопам скажу, что приятнее, хотя нет, удобнее оказалось копать в двух направлениях. От трубы к углу и соответственно от угла к трубе. Выдохнул с облегчением, когда наконец-то показалась труба из фундамента. Глубина вышла где-то порядка 1,10 м.
Набросал камней в основание трубы, чтобы потом забетонировать будущее дно кессона. Излишек трубы я отрезал обычной болгаркой, оставив при этом сантиметров 20, хотя рекомендуют больше. Зацементировал дно и оставил сохнуть. Как я уже говорил, кессон я сделаю из старых покрышек, соединив их между собой с помощью герметика и саморезов. Сборку начнем со стороны насоса, собирая все на паклю и сантехническую пасту. Для начала установим дюймовый переходник. На него установим обратный клапан, а затем муфту. Далее необходимо расправить ПНД-трубу. Делайте это смело, выгибанием ее в обратную сторону. Чтобы отмерить нужную длину, не нужно бежать за рулеткой или мерить трубу шагами. Достаточно найти ближайший номер к краю. У меня он оказался номер 10. Далее идем по трубе и находим интересующий нас номер. У меня он был номер 40, так как длина трубы должна была составлять 30 метров. Присоединяем трубу через муфту к насосу и начинаем укреплять электрокабель. Я его крепил с помощью изоленты и хомутом-стяжкой. Так как длины кабеля недостаточно, отрезаем розетку
и наращиваем кабель. Изолируем каждый провод в отдельности с помощью термоусадки с термоклеем и затем кабель целиком с помощью большой термоусадки. И для надежности все обкручиваем изолентой. На конец страховочного троса желательно тоже одеть термоусадку. Страховочный трос продеваем в уши насоса и затягиваем одинарным узлом. Конец троса прикрепляем к основному с помощью хомутов. И опять же все изолируем с помощью изоляционной ленты. Трос прикрепляем только стяжками, затягивая их неплотно. Перед погружением насоса в скважину позаботьтесь о чистоте в кессоне. Для этого застелите пленку, чтобы труба не затягивала землю в кессон. Поехали! Труба должна заканчиваться оголовком, который закрепляют зажиманием винтов. Трубу не спешите обрезать, вам еще нужно будет сделать черновое включение, чтобы откачать грязную воду. Самое время установить кессон. Намечаем место отвода трубы и опускаем кессон в колодец. Кессон должен немного выступать над поверхностью, чтобы вода скатывалась в стороны, а не затекала в колодец. Пропускаем подающую трубу в подвал, лишнюю обрезаем. В земле трубу необходимо продеть в утеплитель и в более толстую трубу, чтобы избежать механических повреждений. Вот так это все получается. Теперь можно закапывать и устанавливать люк. Возвращаемся в подвал. Самое время собрать узел автоматики. Он представляет из себя пятиходовку для подключения манометра, реле автоматики, муфты и американской двухсоставной гайки. Здесь я все собрал на ленту ФУМ. В гидроаккумуляторе, а точнее в воздушной его части, необходимо создать давление, которое будет ниже порога включения насоса на 10-12%. Когда гидробак подключен, необходимо произвести настройку реле давления. Для этого включаем и выключаем насос, а по манометру контролируем момент включения и отключения насоса. При необходимости производим регулировку момента включения и отключения реле давления. Для этого с помощью большой пружины
задаем верхний уровень давления, а с помощью малой пружины перемещаем диапазон. Такой вариант подключения самый простой и, конечно, имеет свои недостатки из-за отсутствия реле сухого хода. Но если сборка будет произведена достаточно надежно, такого способа вполне достаточно. Ставьте лайки и подписывайтесь. С меня много интересного.